Окей, ребята, всем привет, с вами Подобой Энд. Проект 123. И сегодня с нами... Это И... Драгон. И сегодня... И сегодня мы будем играть в Big Battle, как вы видите. Да, я сейчас сказала. Чей-то разговор я перебил. Да. Да ладно, все нормально. Да ладно, ничего не нормально. Короче, там мы капельку тут приопоздали, и сейчас я не успею построить камин. Но я успею. Это будет... У меня будет он, это, типа того... Он у меня будет, ну, треугольным, ну, как и все камины. Наверное, я еще трубу сделаю. А я делаю железный будет у меня. Железный камин? Да. Сначала будет как машинка, а потом будет как... У меня тоже, кстати, железный. Да блин, вы все... Опана, кажется, я видел прочь за стеклом. Так, как там у вас все дела? Нормально. Точно? Да. Так вот, отвечу я вам. У меня нифига не нормально. Я тут строю какую-то фигню, блин. Так, сейчас нам А надо... теперь я поднимаю это вверх на 10 блоков. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Если честно, у меня никогда не получается. Блин, как будто у меня что-то получается. Раз А у меня получается какая-то машинка. Я думаю, вы понимаете, что у Люди, меня... вы что там, блин, строите? Какие нафиг машинки? Зачем вам эти машинки? А нет, у меня ничего не получается. Получается машинка? Да, Точно? да, Прям просто получается, а не ты сам по себе так, да? да. Точно? Ой, что-то у меня начинает лагать понемногу. А я не знаю, может быть, за то, что я снимаю. А хотя нет, это же практически... А хотя да, может быть, потому что у нас же несколько сейчас программ у всех. Это потому что ты сейчас нечаянно в скайпе подлагнул. Да, Даник? Да. Ладно, подогнул, так подогнул, уже ничего не сделать. Так. Так, блин, у меня тут... Чё? У меня блоги исчезают, приколяйте? У тебя просто залагает. Да не, у меня уже отлагало, как я понял. Так, вот тут я сломаю. О боже, я за 3 минуты это вряд ли успею. Бррр, ты думаешь, я успею? Да. То он даже пока там включал фрапс или через что-то снимал. Да блин, какой нафиг бандикам, блин? Это у тебя, блин, неудачная программа получилась. Ты не Я говорю, ты там через фрапс снимаешь? Какой нафиг прапс? А ты через что снимаешь? Уже не скажу. Так. Так, у меня... Все-таки я успеваю. Ну, я тоже... Да, блин, у меня опять тут что-то подлагнуло. У меня что-то блоки ставятся и исчезают. Вы приколяете? Так. Что ж, пока что, по-моему... Или можете, пацан, подпишись, не ленись. Ведь сегодня самый лучший день в мире. Рифмовщик от Бога. Что? Рифмовщик от Бога. Да у меня вообще не коммент получается, у меня какие-то иголки. Что у тебя получается? Так, Кстати, а вы знали, что у камина нету трубы? Камин, вот то, что... приколяй, вот я лучше знаю. Я вот имею друга, он на Дураковке живет. И вот у него есть камин с трубой. Так что ты мне тут того. Да. Дичь не втирай. Рот закрой, тепло не трать. Не, камин это то, что... Что? Ой, я не успеваю. Кто не успевает из вас? Я. Он. Блин, О, все, я не успею. Вот я 100% сейчас не успею даже с трубой. А хотя ладно, может сделать и без трубы, вам так не кажется, мне кажется, вот и я так думаю.
Мы даже ничего не говорили. А у меня такая привычка. Вы на билд-батле, да? Да. На каком сервере? Уже пофиг. Пуфик. Кстати, ты не вовремя подключилась. Да, так что лучше... Я знаю. Потом лучше подключить сейчас это... Может, так сильно неудобно, да? Да. Так, блин, люди, можно вас спросить? Ага, все, нашел. Ага. Кстати, Даша, можешь пока что отключиться? Да, Ладно. а то мы сейчас тут обделаемся вообще по полной. Отключите меня. А, вот. А, блин, help me, сейчас же ничего не успею это сделать я. Офигеть. Ну все, осталось 0. А, блин, я не Я успел. успел закончить. Чья это работа? Это не камин, это печка. Ужасно. По-моему, тут Похоже, хотели... тут человек умер. По-моему, его хотели сжечь. Вам так не кажется? Мне кажется. Вот и мне так кажется. Ужасно. Ну ладно, я поставлю нормально. А он один блок в голове не поставил. Ужасно. Это дом. А я в трубу влез. Я Дед Там Мороз. внутри дом. Это по натуре дом плохо. О, тут сундук есть. Ну, по натуре дом. Так. Я вообще не понимаю, при чем тут дом. Боже, чувак хотел сделать дом с этим. Ой, это снова печка. А, нет. О, Ага. Плохо. ну ставьте ужасно, ставьте всем ужасно. Да, блин, ты что такая падла, блин? Всем надо ставить по правде. Я ставлю плохо, ну, нет, я Я поставлю... поставлю нормально. Я ставлю нормально, потому что видно, Ты не слушай человек. дальше. Он всем ставит плохо, это плохой человек. Ужасно. Это камин или дом? Вы... Это дом. Я ставлю... Люди, по-моему, им что-то другое задают. Алмазы! Где? В сундуке! А это опции. А-а-а! Это ваше? Нет. Похоже на Это ваше. дом. Это труба с паутиной. Ну так в Майнкрафте. Я застрял в паутине. Так, вы мне по-моему, помогли. это нормально, прикольно. Я Тут, тоже- оказывается, внутри. Внутри, оказывается, есть камин. Я в паутине застрял, помогите. О, это мое. Отлично. Там якобы огонь. Только тут дырка, из-за чего вы можете сгореть. Я поставил отлично. Зайди там внутрь. Тут такая дырка, там может сжечься, короче. Сжигаюсь! Есть наркоман. Так, ладно. Что у нас еще? Это что, простите? Это ужасно. Я не удивляюсь, что это ужасно, потому что это ужасно. Все логично. Я вообще не понимаю, что автор хотел тут сделать. Ой, что-то у меня залагало тут. Это выиграло? А, нет, еще не выиграло, я уже отбился. Да блин, откройте дверь. У вас есть тут нормальный открыватель? Она не открывается. Я как Дед Мороз сейчас проникну в трубу. Я проник. Блин. Ты это проник... А, блин, я забыл поставить нормально. Успел. Это чье? А, это якобы вот сюда вот садишься и А, ты смотришь. по тут стул ты сидишь, и там тебя греет печка. Это вот тут, посмотрите, я прыгаю. Люди, это ваше? Нет. У меня еще, я говорю, что это должно быть мое. Мое же Это жило. мой- Это твое? Это чье? Это твое. Нет. Тогда это... Да, Дич, это твое. Это мое, это мое. Твое? Да. Я тут не успел. Оу, ну, все равно... Хорошо. А то... Меня ужасно поставили. Это что? Это ужас. Это мое. Это твое. Это батарея. Нет, это камин. Видите, он в розетку включает. Ну, похоже, все-таки на батарею. Это Ну ладно. что вообще? О, это якобы Эмилия. Вы же знаете все мультик Эмилия? Эмилия на печи. Только именно на печи, а не на этом. А, да, я смотрел, да, Так это что я, понятно. ну, я поставлю нормально. Я 22 ставлю Максимка. супер. Я ставлю супер.
А хотя это ужасно. Хорошо. Это печь, это не камин. Но все равно же, по идее, это А одно и это то же. вообще-то ужас. Ужасно! Вы заслуживаете эту премию. Да, я согласна. Пришло время нашего вау! Еще, наверное, будем быть героем. Знаешь, что это? Это недоделанная коробка просто. Победил Емеля. Я так и знал. Ну я ему хорошо поставил. Давайте всем пока. Подождите, давайте последний раз. Нет, мы сейчас B2 имеем в виду. Ладно, короче, все встаем около меня. Около меня. Все встали. Все Да. спасибо. Смотрим, всем удачи, всем пока-пока. Скажи всем пока. Пока. У вас голос как? Да, короче, А пока. А теперь идем в B2. Подожди сек, я еще не отключил. Я уже Ну, дошел. ладно, всем пока-пока. Люди добрые.